Всем привет, с вами Легендас, и сегодня мы поговорим о башне Старейшины Ветра фатального уровня сложности. Как вы знаете, некоторые игроки ведут нечестную игру. А что вы скажете на то, когда разработчики делают точно так же, ведут нечестную игру? Под этими словами я бы хотел сегодня более подробно показать вам 89-ю битву фатальной башни Старейшины Ветра. Возможно, некоторые игроки прошли эту битву достаточно легко на прокачанных аккаунтах, но игроки на более слабых аккаунтах могли испытывать сложности в этой битве. На данном примере я бы вам хотел продемонстрировать, насколько же может быть сломана и накручена битва от самих разработчиков, а также неправильный подбор команды под определенную битву и команда, которая максимально эффективна для данной битвы. Все эти моменты я вам продемонстрирую в этом видео. Итак, 89-я битва имеет модификатор «Постепенное исцеление». В течение всей битвы противник будет восполнять свое здоровье в процентном соотношении от своего максимального запаса здоровья. В качестве примера, чтобы показать, как не нужно и как неправильно составлять команду, которая будет неэффективна в данной битве, я это сделал на примере Рейдена Injustice 2, Скорпиона МК-11 и Люкани классическом, на котором я поставил снаряжение, которое будет накладывать на противника негативные эффекты с длительным уроном при завершающих комбо-ударах. Если в команды классики есть персонаж классический Смоук, он дает всей классической команде повышение сопротивления отрицательным эффектам и возможность отражать негативные эффекты обратно в противника, и таким образом превращает преимущество противника в его недостаток. А также я хотел бы обратить ваше внимание на снаряжение команды противника. На классическом Смоуке нет родного снаряжения Герой Ниндзя, который повышает его сопротивление всем отрицательным эффектам. На классическом Люкане также нет снаряжения, который повышает сопротивление отрицательным эффектам. И классическая Джейд. В ее снаряжении также нет эффектов, повышающих сопротивление отрицательным эффектам. И исходя из этого, я бы хотел, чтобы вы обратили свое внимание, что вся команда классики получает лишь только 20% увеличение сопротивления отрицательным эффектам. Но в данной битве эффект сопротивления и отражения негативных эффектов обратно в противника значительно выше. Идеальная демонстрация неправильно подобранной команды, снаряжения и талантов можно увидеть на Рейдене Injustice 2. В данной битве я прокачал талант «Удары в слабое место» для того, чтобы вам продемонстрировать, как не нужно использовать эти таланты. Команде противника классическая Джейд дает бонус своей команде иммунитет к эффекту ловушка. В сочетании с бонусом пассивной способности классического Смоука, который дает отражение негативных эффектов каждый раз, когда срабатывает сопротивление обратно в противника. И исходя из этого мы получаем следующий эффект. Каждый раз, когда Рейден Injustice 2 будет истощать противника, на него будет накладываться ловушка. Но так как команда противника имеет иммунитет на эффект ловушки, он будет постоянно отражаться в противника. Каждый раз при смене противник будет получать эффект увечья, и вы не сможете использовать спецприемы. И таким образом вы накладываете смертельную ловушку на своего персонажа и не даете никаких шансов себе на победу. Также, используя других персонажей, которые будут накладывать негативные эффекты с длительным уроном, с очень большой вероятностью будут отражаться обратно в вас. На этом примере я бы хотел лишний раз подчеркнуть, что самые сильные алмазки не всегда эффективны, а эффективны те персонажи, которые оптимально подходят для определенной битвы.
Ну а теперь настало время для решающей битвы и зеркального боя, где я продемонстрирую, что достаточно слабой, но хорошо подобранной команде можно побеждать в сложных боях.
А перед тем, как закончить это видео, я бы хотел поблагодарить своих спонсоров, которые помогают и поддерживают мой YouTube канал. А если ты захочешь стать спонсором или помочь моему YouTube каналу, ты это сможешь сделать на сервисе Boosty, где, став моим подписчиком, ты будешь получать эксклюзивный контент, который не будет выходить на YouTube канале, а также сможешь получать дополнительные бонусы в виде доступа в закрытый чат Discord и упоминания в ролике как спонсор. Ссылку на сервис Boosty можно будет найти в описании к видео. В завершении к ролику я бы хотел добавить следующее. Если вам нужна помощь и советы в игре Mortal Kombat Mobile, вы ищете друзей или общение, место, где вы можете поделиться своими достижениями, присоединяйтесь в наш Discord. Ссылка на Discord в описании к видео. Ну а также я хотел бы поблагодарить всех своих подписчиков за то, что вы у меня есть. Ну и как всегда по традиции, посмотрел ролик, оставь комментарий. Понравился ролик? Поставь лайк. Очень понравился? Подпишись. А также подпишись на мой второй YouTube канал, где я провожу стримы на разные игры. Ну и не забывай про моих друзей. Ссылка в описании.